когда в марте 2015 года вышла посвященная этому человеку передача из серии «Пусть говорят о нем» действительно узнала и заговорила вся страна. И это неудивительно, ведь речь шла об отце-одиночке, который самостоятельно воспитывал 5 малолетних детей, младшему из которых исполнилось лишь 2 года, а старшему 9 лет. Так получилось, что Сергей Белоусов из села Николаевка в Башкирии остался один на один с детьми в 33 года, когда многие сегодня еще вообще и не думают обзаводиться семьей. Тем не менее, он не пал духом, а растил их, пытаясь по мере сил создать детям нормальные условия для жизни. История эта впечатлила, и множество людей начали писать и предлагать свою помощь, а немало женщин захотели познакомиться с Сергеем и, возможно, даже выйти за него замуж, заменив детям родную мать. Правда, тогда со сватовством по телевизору не получилось, но с тех пор прошло уже более 7 лет, поэтому интересно, а как живет сейчас этот удивительный человек? И что с его семьей происходило все это время? Собственно говоря, все началось с публикации в «Комсомольской правде», а телепередача вышла уже позже. Темой статьи была жизнь молодого мужчины с 5 детьми, оставшимися на его руках после того, как жена стала злоупотреблять спиртными напитками. Сергей много работал и часто ездил в командировки, но когда возвращался, по его словам, супруга пила и даже детей забывала кормить. В общем, в итоге он с ней развелся и оставил детей с собой, а в дальнейшем, хотя и было трудно, никогда не думал отдать их в детский дом. Молодому отцу, одиночке, пришлось стать еще и матерью, готовить, стирать, убирать и ухаживать за детьми. При этом семья жила в доме без удобств, и горячая вода в нем тоже отсутствовала, да и с доходами было не очень хорошо. Сергей работал охранником на заводе с зарплатой 20 тысяч рублей, плюс еще 10 тысяч ему доплачивали на детей. То есть, всего 30 тысяч, и это на всех 6. Тем не менее, молодой отец не падал духом, а после того, как он стал героем статьи в КП, к нему начали приходить тысячи писем, в том числе и от потенциальных невест, которых впечатлила эта история. Однако в тот момент Сергей Белоусов не особенно стремился второй раз жениться, поскольку влияние негативного опыта в то время было еще велико. Хотя он и согласился принять участие в той самой телепередаче Андрея Малахова, на которую приехали сразу 3 женщины, согласных не только выйти за него замуж, но и даже переехать жить к нему. Это были Светлана из Краснодара, Дарья из Эстонии, а также Анара из Казахстана, у которой тоже были свои дети от прошлого брака. Однако ни одну из них Сергей не воспринял в качестве потенциальной кандидатки в спутницы жизни, аргументировав это тем, что все было как-то несерьезно. Прямо цирк какой-то получился. Так что все в итоге разъехались по домам, тем более что несостоявшемуся жениху необходимо было ремонтировать крышу дома, да и вообще решать вопрос с жилищными условиями. И тем не менее, в следующем году он случайно познакомился с девушкой родом из Подмосковья по имени Юлия, которой было 27 лет. Через некоторое время между ними возникла взаимная симпатия, и в итоге она приехала к Сергею знакомиться с его детьми. Позже он признавался, что остерегался взаимного непонимания между ними, но все прошло очень даже хорошо, хотя у Юли своих детей тогда не было. Она очень быстро смогла подружиться со всей семьей. Вскоре Сергею удалось арендовать удобное для семьи жилье, переехав в город Бирск. Здесь он получил высшее образование в местном вузе, что помогло ему найти работу с довольно приличной зарплатой. В 2019 году он расписался с Юлией, а вскоре у них родился совместный ребенок, 6-й по счету в семье. Сейчас у пары все в порядке. Старший сын Сергея поступил в Суворовское училище, осуществив свою давнюю мечту, а остальные сыновья и дочери, кроме самого младшего, учатся в школе и все занимаются спортом. А сам Сергей отпустил бороду и стал казачьим атаманом, он ведь потомственный казак, поэтому никогда не опускает руки и не сдается. Так что можно не сомневаться, теперь у него и его такой необычной семьи все будет хорошо. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.